Внутри. Да. Ну что мы делаем? Вы записываете что? Да, что? я уже записываю. Я, мне надо сказать самое важное. Самое важное это то, что а, эта идея уже более двух лет сделать эту инсталляцию. И впервые мы ее реализовали в спутник. Я надеюсь, что теперь дальше этот арт-объект поедет на разные выставки, галереи и так далее. Но первый как бы, фестиваль, где была реализована эта идея, это спутник и второй международный фестиваль на Левандов. Ну а так вообще коротко о, о лицах изображенных. Ну, лица давно знакомые. Людям определенного поколения, я думаю, все слышали о членах ЦК КПСС. А это графические работы детского автора наверное Далмазовой, которая привела их вот в такой э, интересный вид. И вот в конце венчают всю эту инсталляцию, тоже ее коллажная работа, э, которая называется Ну одно из э, таких названий взгляд, это глаза тех типа, же самых членов КПСС, которые смотрят из глубины этой невесты. И вот это, э, все остальное, вот убранство этой невесты, состоит из э, пулек, которыми уже успели пострелять в тире. Mm -hmm. это mm -hmm. вот такая вот... Mm -hmm. Ну и главное, конечно, еще, что это целостная такая композиция вместе с аудиосопровождением, где есть э, статы из интервью с Сергеем Параджановым, где он рассказывает э, о том, что ему м -м, как бы приписали, то что он влюбил в себя более 300 коммунистов, 340 членов КПСС. Mm -hmm. Поэтому инсталляция в данном на этом фестивале мы ее назвали Насилие 340. Mm -hmm. Впервые Реализована в спутнике. Ура! Ура, товарищи! Mm -hmm. Так Что? Снимаем? И биндеры, чем? Obrigado.